Прокуроров загадочное покушение на Шокина, заявление об отставке зама прокурора Виталия Касько. А теперь еще и увольнение самого генерального прокурора. Почему прокурорские войны в Украине выходят в публичную плоскость? Кому выгодно сталкивать прокуроров лбами и кто из них действительно бриллиантовый? Смотрите только в секретных материалах. Шокін забрав у мене всі функції, інструменти вести і контролювати справи, над якими починала працювати наша команда. Я звернувся до Віктора Миколайовича Шокіна з пропозицією, щоб він написав заяву про відставку. Це саме громкі перестановки цього року. Я вам обіцяю, що не ближчим часом буде по іншому Спочатку увольняється заміститель генпрокурора Віталій Касько. Увольняється за скандалом, сказав все, що думає, о Генеральній прокуратурі. Нинішнє керівництво прокуратури остаточно перетворило її в орган, де панує корупція і кругова порука. А будь-які спроби змінити цей стан речей всередині прокуратури відразу і показово переслідуються. А уже через несколько днів президент рекомендує уволитися і його шефу Віктору Шокіну. Дуже уважно подивіться оцей фрагмент. Причины называют разные, но одна из главных ⁇ дело бриллиантовых прокуроров. Что происходит за кулисами ГПУ и кому выгодны эти прокурорские войны, смотрите прямо сейчас. Началось все в июле прошлого года. Прокуроры пошли войной против прокуроров. И казалось бы, старая система вот-вот рухнет. Это могло быть началом формирования честных силовых органов власти нового времени. А дело бриллиантовых прокуроров могло стать индикатором прозрачности обновленной Генеральной прокуратуры. Эти кадры, наверное, видел каждый. Но такую роскошь грех не показать еще раз. Ковры из долларов. Вот индейн к особый Покладано на эти 150 тысяч долларов. Дом за несколько миллионов. Зараз рынка вартість цього становить 10 миллионов не Куча золота и всего несколько десятков бриллиантов. Александра Корнейца подозревают в вымогательстве. Все эти богатства нашли при обыске. Все диаманты, а 102 диаманта. Но для него, заместителя прокурора Киевской области, это не богатство, а мелочь. они вам покажут эти диаманты. Они после этого корница в прессе прозвали бриллиантовым кстати он все еще на свободе спокойно гуляет по улице за него внесли залог в 3 миллиона гривен бриллиантовый прокурор легко идет на контакт с журналистами секретных материалов говорит его подставили а имени и деньги нажиты непосильным честным трудом с Сукупность э, и провокация, и э, фабрикование матеріали этой справы, и за ними стоят первый замовники. Я киян, народився родился в Киеве, и дружина моя також народилася родилась в Киеве. И у нас были квартиры, які мы продали, земельная делянка, две квартиры. Следствию по бриллиантовым прокурорам постоянно вставлялись палки в колеса. Как результат, другие подозреваемые по этому делу также не сидят за решеткой. В ГПУ Виталий Косько занимался не только бриллиантовыми коллегами, но вел много других громких и важных дел. Экзам прокурора пытался вернуть в Украину украденные деньги семьи Януковича. При Косько ГПУ удалось даже вернуть в Украину 300 тысяч гривен коррупционных средств из-за границы, хотя вернуть можно было миллиарды но его руководству это тоже было невыгодно. Также Косько интересовался коррупционными схемами и необъяснимой роскошью у чиновников новой постмайданной власти. Естественно, это многим не нравилось. А власть привыкла, что прокурорские всегда работают на них, а не против них. Разнавание затянутых это как украинцев, так и наших иноземных партнеров. Но именно повна блокировка діла бриллиантовых прокурорів заставила Каська написати заявление об увольні. Мене э, позбавили э, впливу на слідство в Генеральній інспекції, позбавили впливу на прокурорів Генінспекції, мене позбавили будь-яких повноважень щодо Генінспекції. При цьому я мав залишатися в Генеральній прокуратурі, сидіти на кріслі і зі сторони спостерігати, як хтось розвалює в суді справу діамантових прокурорів. После того, как ссор из СБ был вынесен, прокурора, который не побоялся уличить в коррупции своих же коллег, всячески пытались выжить со структуры ГПУ. И он все-таки не выдержал и ушел, громко хлопнув дверью. В той же день, в я провел пресс-конференцию, в той же день я забрал ее трудовую книжку, и все необходимые документы и посвящение. У меня такие стали впечатления, что кто-то очень побоится. Що я можу стати генеральним прокурором? Чесний прокурор, ручної прокуратурі, явно лишній. За рік перебування Шокіна на посаді Генеральна прокуратура була перетворена на управління адміністрації президента, причому навіть не на головне управління, а просто на управління. І він отримав вказівку від хазяїна на написати заяву про відставку. Я думаю, що з величезним задоволенням, з величезним полегшенням Шокін це зробив. Эксперты утверждают, что хозяин вроде бы уже знает, кем заменить Шокина на должности генпрокурора. Это Василий Грицак, председатель СБУ. Дуже хочу посесть эту посаду, бо вона дає потенциально больше возможностей для особистого збагачення. Но не будем забегать вперед, так как Виктор Николаевич еще легитимный. Давайте еще почекаем, а че будет 226 голосов у Верховной Раде? Возможно, благодаря Шокину бриллиантовый прокурор сейчас на свободе. И теперь прокурор-коррупционер Корниец, которого, по сути, поймали на горячем, скоро и сам будет подавать иск в суд о защите чести и достоинства. Позовы в захват чести и, и репутации я уже подал. Два. Зараз готовлю еще ряд позовов. А если дело бриллиантовых прокуроров будет закрыто, Украину ждет еще 10 лет без реальных реформ. Тем более, что честный экс-прокурор Виталий Косько и один из главных реформаторов ГПУ сегодня полностью разочарован и не очень хочет возвращаться туда на работу. Так как не верит, что существующая система ручного контроля куда-то исчезнет. А быть марионеткой в чьих-то руках он не хочет. Я не претендую на посаду генерального прокурора. Скандал в генеральной прокуратуре и громкое заявление Каська ярко иллюстрируют то, что система пока нерушима. И честные чиновники или прокуроры всегда будут в ней изгоями.